Всем привет! Хочу попробовать вам показать заточку топорика. Я думаю, видно будет, да, что-то. Где-то он, конечно, цепляет, но в целом видно, что листик он режет. Ничего необычного в этом нет, скажете вы. Все как бы элементарно, обычное дело. Но почему-то многие считают, что болгаркой заточить так невозможно. Между тем болгарка совсем другого мнения, все прекрасно затачивает.